Господи, простите меня. Твою мать, блядь! О, нихуя себе! На нахуй! Молодец! Кто виноват? Вот, а ёпта. Остаться, блядь, посидеть с пацанами, пришлось пообещать, что это все... Да ёб твою мать! Ой, ой, ой. Папа! Папа! Тихо, Алина, не ори. Алина. В которых лишь пустота. Я себя сделала сама. Я никому ничего не должна. Отпустила. Бля, пропусти вот эту москвичонку, блядь. Сейчас, блядь, пизданешь. Точно, да. Сказала, надо было там ехать. Конечно. Сука, уёбок, блядь. Ох ты! Мать тебя в рот! О, гляньте, что творится. Блядь, тормозите. Все. Ну его нахуй. Ой, извините, заматываю. Гляньте, гляньте. Позвоните. Гандон ебаный ты, блядь.
Опа. А типа, а завтра что, как? Я говорю, а он-то будет, давайте, говорю, ебать. Блин. И поехал. Куда? О, смотри, авария. Бум. Пиздец. Вот я снял. В Одноклассниках выскочил это... О, блядь! Тихо, смотри. Всё. Мать моя женщина. Вот поэтому... Мне что-то уже не хочу дальше. Света, держитесь. Опять. Все. Все нормально? Не, нормально. Блять! Бать, колотить.